Салем Достар, с вами Казах Бизнес. Сегодня мы находимся в небольшом городке под названием Косши. Мы приехали сюда специально, чтобы разобрать интересный, на мой взгляд, бизнес-кейс, так как у нас в Казахстане зарегистрировано более 5 миллионов автомобилей. И, как вы знаете, автомобили часто ломаются. Друзья, знакомьтесь, Дарья, владелица магазина автозапчастей под названием Fix Auto. Дарья, на самом деле, когда я узнал, что вы владелица, я был приятно удивлен, то что девушка занимается, как мне показалось, таким немножко мужским бизнесом. Поэтому расскажите, пожалуйста, расскажи, пожалуйста, как ты пришла к этому бизнесу. Ну, я пришла к нему не сама, Так. к нему пришел вообще мой супруг. У меня вообще был опыт в продажах, и как бы я ему такой помощник получился. Да, и для меня, конечно, это было очень тяжело с женской стороны автозапчасти. Ну, вот к нему пришла такая идея, я его поддержала со своей стороны, ну и вот мы пришли оба к этому. Дарья, где мы сейчас находимся? Давай расскажем зрителям. Мы находимся на Лесной Поляне. Город Косши, во-первых. Город Косши, да. Это город. Не все знают, что есть такой город. Да. Второй дом, магазин Fix Auto. Вот, он открылся относительно недавно, примерно 2-3 месяца нам. Что еще сказать? Какие были уже прогрессы, что произошло за эти 2 месяца, пока вы работаете? Ну, когда мы только открылись, людей было очень мало, так как о нас никто практически не знал. И вы сами видите, что локация не вдоль дороги, как бы локация тоже все-таки решает. Но потом постепенно, там, благодаря рекламе, мы вот как-то начали качать, можно сказать. И людей стало нормальненько, нормальное количество людей. И средний чек повысился, и как-то уже пошел оборот. И, как это вам сказать, появилось такое желание как бы работать, и у тебя азарт появился к работе, да, и ты вот как-то хочешь продавать, тем более вот у меня был опыт в продажах, и я обожаю продавать на самом деле. Мне очень нравится этот процесс, поэтому единственной сложностью с моей стороны, единственная сложность это было выучить запчасти, а так, в принципе, это очень даже интересно. Друзья мои, как вы видите, дует ветерок, задувает, поэтому давайте сразу перейдем вовнутрь и посмотрим, наконец-таки, магазин. Давайте сразу, вот сколько квадратов? Наш магазин 30 квадратов составляет. 30 квадратов? Да, не такой уже большой, конечно. Но этого хватает? Ну, думаю, для начала, да, этого вполне хватает. Вот, собственно, наш магазин. Мой супруг Алишер немножечко сейчас занят, поэтому к нему мы придем попозже. Да, ребят, у нас съемка сразу же, как говорится, в онлайн-режиме. Не будем никого отвлекать. Дарья, а расскажи, пожалуйста, какие процессы здесь происходят? Как заказывать, где вы заказываете запчасти? Давай начнем с этого. Ну, мы работаем в основном со складами Астаны и Алматы. Как бы все эти склады оптовые, мы составляем с ними договора, заказываем запчасти и вот, собственно, продаем. Я вот всегда думал, как рядовой потребитель, что магазины обычно заказывают запчасти сразу же напрямую от производителей там, с каких-то стран. Это не так? Оказывается, есть какие-то склады, да? Да, здесь и в Астане, и в Алмате есть склады. Просто от производителя, если заказывать, нужно заказывать по-крупному. Это точно не для малого бизнеса. В основном вот эти склады, они заказывают по-крупному, у них огромные склады, а мы как бы уже перекупаем у них и перепродаем. То есть вы непосредственно находитесь в Косши и заказываете на складе в Астане в основном? Да. Или какие-то есть склады, которые не предоставляют всех запчастей, и вам приходится заказывать еще и с Алматы? Такое тоже может быть. Например, на каком-то из складов нет этой запчасти, но она есть в Алмате. Поэтому мы будем, естественно, заказывать там.
Такое тоже, да, может быть. Такое бывает. Да. А вот по логистике, если вы заказываете со стенда, соответственно, быстрее приходит, чем с Алматы? Конечно, да. Сколько дней? Давайте вот разберем. Если у них на складах эта запчасть в наличии, то до обеда вы заказываете запчасть, и часам к 6-7 вечера этого же дня она приходит. Со Астаны? Да. А есть с Алматы? Если с Алматы, она примерно идет, дней 5 в дороге. 5 дней Да. с Алматы. Да. То есть 2 крупных склада в основном находятся в этих городах? Да. В других нет, да? В других мы, в принципе, с другими не работаем, в основном, да, Алмата, Астана. А давайте сразу назовем, у них есть какие-то названия у этих складов? Вообще мы работаем в основном с компанией Роско, Армтек, Автотрейд. Да. У них есть все марки наименования? У них есть все марки, наименования, и они работают, получается, в основном с основным каким-то брендом от производителя. Там вот Роско работает с каким-то основным тоже брендом, Армтек там тоже какой-то свой бренд продвигает, вот, как бы так. А если каких-то запчастей там нет, что тогда делать? Если каких-то запчастей там нет, вообще в наличии, по идее, у них всегда почти все есть. В основном у них нет запчастей, там, которые очень малый спрос на которые, вот, их нет. Такие запчасти у нас, в принципе, не спрашивают. Сколько вот мы уже работаем, в основном спрашивают то, что есть всегда. Алишер, скажи, пожалуйста, какие самые ходовые запчасти, которые вы вот держите всегда в наличии, они вот прям делают вам кассу в основном? Это расходные материалы по ходовой части, шаровые опоры, те же самые стойки стабилизатора, которые часто изнашиваются у автомобиля. В связи с неровными дорогами это ненадолго хватает, бывает. И за счет этого мы в основном закупаемся, часто держим в наличии ходовые запчасти, ходовки, потом еще автомасла, расходный материал. Давай вот так вот прям перечислим по топ-5. Первое место больше всего это... Автомасла, автохимия. Это первое, да? Да, это первое место. Автомасла и автохимия. Так, хорошо. С какими марками вы работаете? Давай вот так сразу. По маслам. Так, по маслам мы работаем Лики-Моли. Я вижу Рольф, Такаяма, Хеликс и что-то там еще есть. Лики-Моли. Вот какие вот из этих марок самые ходовые? Давай с этого начнем. Так, тут уже надо понимать, что у каждого товара есть свой клиент. Но в основном марки Рольф, Такаяма, S-Oil чаще проходят, чем дорогие масла, как Лики-Моли и Бардаль. Давайте, поймем. Наверное, все-таки зависит от локации, да, от региона. Вот мы сейчас находимся, опять же, в бывшем поселке, да? Кошшир. Сейчас он стал недавно городом относительно. И здесь люди, наверное, предпочитают, больше за ценой, наверное, гонятся, не за качеством. Или я могу ошибаться? Бывают разные клиенты, да, в основном за ценой, да. За ценой и как бы более-менее качественно. То есть цена-качество это вот, по твоему мнению, Рольф и Такаяма? Да. Так. Это как бы доступное и не прям такое уж дорогое. Автохимия. Что там у нас? Так, по автохимии это самый топ продаж у нас, это очиститель карбюратора. Для чистки двигателя, получается, жидкости всякие, разбораживатели замков, жидкий ключ с маской идет, клеевые основы и все прочее. Мы ищем радиатор печки на Мазду 626. Я его снял и сразу принес откуда-то на пороге. Давайте посмотрим, как вы вообще разделили зоны. То есть здесь вот что у вас? Что это за запчасти? Вообще здесь у нас в основном находятся электротовары и такие очень нужные расходные материалы. Там карп и полироли и все такое. Так. Да, здесь электротовары в основном идут. Да, тут у нас уже идут гранаты шаровые, ролики натяжные, колодки задние, передние. Вот мне всегда было интересно, автомобилей-то марок очень много. Да. Вот на каких именно вы специализируетесь, чтобы как бы была более узкая ниша? Вообще в основном мы работаем с немцами, япошками и корейцами. У нас, конечно, есть российский автопром, но не в таком большом количестве. Да, только нужное закупаем. Вообще мы планируем работать как можно с большими марками. В будущем? Да, в будущем, конечно. А по статистике какие вот владельцы чаще всего приходят? Каких автомобилей? В основном япошек.
Где вы нашли инвестиции? Это были ваши личные деньги, либо вы привлекли инвесторов каких-то? Так, смотрите, у нас были это личные деньги, собранные, естественно. Что-то не хватало, мы занимали у родных своих. И как-то вот так вот начали. Сколько инвестиций потребовалось, чтобы вот запустить свой магазин? Около 18 миллионов где-то ушло. 18 миллионов. Да. На что в основном ушли эти деньги? Так, в основном большой расход пошел на само помещение, так как она не в аренде, мы его выкупили. А, здорово. Да. Если не секрет, сколько сейчас Да. стоит помещение? Помещение, это так, чисто так случайно получилось. Один знакомый человек продал нам его с хорошей скидкой. Это получается подвальное помещение, да, если не Да, ошибаюсь? цокольное помещение. Цокольное помещение. Здесь 30 квадратов. Пока 30 квадратов, да. И в последующем, наверное, скорее всего, расширим. У нас Будете есть расширяться. подсобное. Здесь Да. сколько комнат? Общие здесь 64 квадрата, действует пока 30. А, то есть две комнаты, Мгм. 64 квадрата, а вы сейчас взяли пока 30, да? Да, пока 30. А вторые 34 квадрата кому они принадлежат? Нет, это наши, это наши общие То есть вы пока помещения. не используете? Да, пока не используется. Ясно. Ну, то есть вы купили полностью все помещение, 64 квадрата, я так Да. понимаю. Сколько оно стало, обошлось? Помещение купили за 8 миллионов. За 8 миллионов. Да, общее с ремонтом где-то обошлось на 9 500. Натяжные ролики, механизмы, Мгм. колодки задние и передние. Так, можно пройти туда? Да, мы можем пройти вот сюда. Здесь у нас склады, Так, которые хорошо. пока, конечно, не действуют. Мгм. Да, здесь тоже вот в основном рулевые тяги, наконечники. Сложно было вот термостаты. тебе, как человек, который не разбирается, вот разобраться в запчастях? Ну, на самом деле, да, первый месяц это было очень сложно. Сейчас ты понимаешь, да, какие агрегаты для чего вообще служат? Да, поначалу я, в принципе, не понимала, где что стоит, зачем оно там стоит. Вот ты, Ну, допустим, сейчас потом- понимаешь, что такое граната? Вот я не понимаю. Для меня граната — это чекист с гранатой. Ну, вообще, по идее, он называется шрус. Это в народе они прозвали гранату, я вообще не поняла, Мгм. почему. Да, это как Наверное, бы... потому что похож Да, на это, да. наверное, потому что На похож на танковую гранату, гранату, да, ага. скорее всего. Ну, я вот сейчас, да, понимаю, где стоит граната, там правая, левая, но еще очень много нюансов, которых я не выучила, поэтому у каждой машины, если, например, есть такие нюансы, когда машина одной марки, Мгм. там разных годов, и у них разные гранаты, разные размеры, то есть, ну, это все очень тонко и очень углубленно нужно изучать. А бывает, что, сразу. допустим, какая-то одна деталь от какой-то определенной марки подходит на другую Да, машину? такое тоже бывает, да. Это типа немцы к немцам подходят, да? Или бывает, что немецкая деталь подходит к японской? Или такого не Такое, бывает? Тоже такое, бывает? вот у нас, например, был случай, там, что какой-то там, например, задний ступичный подшипник подходит на передний ступичный подшипник другой совсем машины. Поэтому, как бы, такое тоже, да, бывает. Ну, здорово. Да. Так, давай пройдемся дальше. Что у вас Да, вот тут у нас подшипники ступичные, передние, задние. здесь? Вот это что такое? Это у нас масло, газпромовское масло в двигатель. То есть на разлив масла тоже, да, сейчас Да. актуально? Да. Сколько вообще стоит масло? Это вы тоже со складов все берете? Да, это мы тоже у оптовиков закупаемся. А есть такие, допустим, дилеры, которые приезжают сами и предлагают: вот, ребят, мы вам привезем, продавайте просто наш продукт? Или вы вот сами? В смысле, под реализацию? Да. Или? Нет, таких, к сожалению, пока, пока к нам не приезжают Пока не такие. приезжаете? Нет. Это объем нужно. Да, Мгм. наверное, да. Так, это что за бутылочки Это под масло. под масло? Да, в основном мы Это используем под в масло. основном используют на доливку масла или как? В основном, да, такое масло используют на доливку. Угу. Поэтому мы продаем его на разлив. Все, Поэтому, да. понял. Ну так выгоднее, да? Дешевле? Или Да, почему так люди дешевле. берут на разлив? Ну, смотрите, например, кому-то невыгодно брать 5 литров, да, масла, он просто возьмет там литр масла, чтобы долить. Полторашечку или Полторашечку. литровку, когда за пивом приходит, только за маслом, да? Да. Ну, масло на самом деле очень хорошо проходит. Мгм. Хорошо, давайте дальше. Ребят, здесь немножко узко, но Очень. это называется малый бизнес. Да. Вот это и есть настоящий малый бизнес, который мне всегда было интересно показывать Мгм. зрителям. Так, еще раз, в этой комнате все-таки
30, да, квадратов? 30, да. Супер. Мгм. А сколько запчастей в целом сюда помещается? У вас есть какое-то ограничение? Вот, допустим, вот у нас есть заказы, но нам, к сожалению, некуда класть запчасти. У вас есть такая проблема или еще пока нет такой проблемы? Ну, вообще, на самом деле, пока нет такой проблемы. Ну, вот, как вы видите, вы можете посмотреть, радиаторы мы уже даже Мгм. на окно Уже поставили. на окно, да? Да, ну, мне кажется, мы сами поймем, когда нам нужно будет уже расширить, когда уже совсем все не будет вмещаться. А как вот, Дарья, расскажи, пожалуйста, как понимать, какие запчасти держать в наличии, а какие, вот, допустим, предлагать на заказ? Ну, тут тоже, тут нельзя вот так вот. Есть просто машины, у которых, например, есть определенные болезни, у которых очень часто что-то определенное ломается. Поэтому такие запчасти, вот, например, как подшипники ступичные или гранаты, мы стараемся держать в наличии всегда, чтобы они у нас были. Или, например, какие-то электротовары, датчики, там, масляные датчики, там, температуры. Вот такое вот мы стараемся держать в наличии. Эльшер, бывает ли в вашем деле сезонность? Да, это обязательно, в обязательном порядке. Сезон имеет значение, и в основном хороший доход идет весной и осенью. Короче, после зимы, когда ходовки, кочки подрасшатались, машины приезжают или нет? Так точно, Так да, точно. так точно. И люди готовятся к лету, получается, начинаются вот эти автохимия хорошо проходят ближе к лету. Так. Автомасла уже, как бы Замена идет. замена, да, с зимнего на летний, точнее. Ну, много спросов идет на автохимию. А осенью, автолампы. получается, к зиме готовятся Да, люди. осенью машину подготавливают к зиме. Короче, весна и осень — это такие основных два Да. сезона. Насколько повышается уровень продаж? На сколько процентов примерно? Ну, на процентов, наверное, где-то 30-40, но мы пока еще то, что работаем 3-4 месяца, поначалу только когда открывались, про нас плохо знали. Соответственно, да. Ну, мы точно уже можем сказать, это уже весной. А какое оборудование все-таки нужно, вот, чтобы открыть свой магазин, вот по минималке, если начинает? Что вот нужно? Ну, мы поняли, что нужны стеллажи, куда все складывать. Далее, вот кассовый аппарат, касса, терминал, что вот, какие-то программы. Это, естественно, Kaspi Pay. Ну, многие знают про него. Так, Kaspi Касса обязательно. И все это происходит в электронном варианте. И обязательно, что нужно для безопасности, это камера наблюдения. Это тоже как бы расходы. И персональный компьютер. Так, вот давай поговорим более подробно о программах, которые вы используете. Как вот заказываете запчасти? Есть какая-то специальная программа или нет? Нет, это обычный браузер. У них есть у каждой компании есть свой сайт. Мы, получается, зарегистрировали А можно каждого. вот зайдем, посмотрим Да, конечно. на сайт какой-нибудь компании? Так, да, Давайте вот с которой вы работали сейчас в ближайшее Я время. вам покажу сейчас сайт Роско. Так, вот. это какая-то склад, да, оптовый, Роско называется? Да, Роско. Вы заходите, вбиваете туда. Как происходит процесс? Скажи, Так, пожалуйста, подробнее. Вот входите, вбиваете ВИН-код автомобиля, подбираете нужную запчасть. Подожди, если я вбиваю пин-код, ВИН-код, пин-код, если я вбиваю ВИН-код, то мне сразу выходит марка машины. Всё Да, верно? марка машины, объем, год. Здорово. Да. И далее уже мы смотрим по запчастям или как? Смотрим по наименованию, что именно нужно клиенту. Подбираем по качеству, по маркам, по моделям. Сразу показывается несколько наименований одной запчасти. Вот, допустим, мне нужны колодки. Да. На этом складе есть колодки на мою машину, но разных производителей. Да, Я разные так понимаю. производители. И вы потом даете список, и автолюбитель уже, соответственно, выбирает по цене и качеству, да? Да, мы консультируем, получается, покупателя, обобщаем о каждой марке, что лучше, что бюджетнее, что как бы среднего качества. А вот как в этом разобраться? Самое интересное, как ты к этому пришел? Ну, это с опытом приходит. У меня как бы есть знакомые тоже по автосервису, также остались бывшие коллеги. Они устанавливают эти детали, запчасти, и как-то беседуем об этом тоже, что
какой марки запчасть надолго хватает, Да. а какой-то ненадолго. То есть нужно получается. быть таким небольшим экспертом, да, в этой области, ну, Да, точнее, небольшим. хорошим экспертом, Да, и советовать людям, как бы, ну, говорить правду, какие запчасти. да. Скажи, пожалуйста, как вы формируете ценовую политику у себя в магазине? Ну, ценовую политику нам диктует местный рынок. Мы вот как бы делаем аналитику, и в Мгм. связи с этой аналитикой, ну, мы можем, например, на свой товар 20-30% накинуть. Это тоже зависит от наименований. Мгм. Какой это товар, например, если это что-то как бы расходник какой-то, то на него мы, естественно, меньше накидываем, конечно. Мгм. Например, на освежители мы можем накинуть, например, чуть больше. А чем дороже запчасть получается, тем меньше мы накидываем на эту запчасть. Дарья, ну подводя итоги, вообще тебе нравится и выгодно ли заниматься этим бизнесом? Ну, мне сначала, конечно, было ничего не понятно, Мгм. но потом в процессе я втянулась, да, мне нравится. Это на самом деле очень интересно, хотя так не казалось, конечно, поначалу. Вообще, у нас, например, сейчас оборот, ну, 700-500 тысяч примерно, В месяц. да, в месяц. По истечению 3 месяцев Да. работы. Ну, неплохо, я бы сказал. Да, и, ну, 30%, 20-30% это оттуда наш чистый доход. Мгм. Ну, надеюсь, к лету К лету мы планируем, да, выйти хотя бы на 2 миллиона, да, оборота. да. Ну, в принципе, да. Это вообще реально? Вы же Думаю, как-то да, анализировали? да, реально? это реально. Супер. Ну, неплохие цифры. А какие у вас вообще планы в дальнейшем? Вообще, в дальнейшем, самый большой план наш — это расшириться. Мгм. Это самый главный наш план, да. Открыть Вот много мы точек. хотим, ну, мы хотим сначала расширить этот магазин, Мгм. как бы, да. У нас там склад, как мы Так. ранее говорили, да. Поэтому мы хотим расширить этот Мгм. магазин, да, и завести как можно больше, побольше марок, чтобы было побольше, как бы, наименований, да, и чтобы люди могли вообще у нас в магазине найти все, что они, в принципе, искали. Так. И открыть, наверное, филиал где-нибудь в Астане. Да, в Ближайшее. будущем, да, в ближайшем будущем, да. Ребят, спасибо большое, что пригласили к себе в гости, раскрыли такую интересную тему. Вот мне особенно льстит то, что у вас прям семейный такой бизнес, ну, малый бизнес, прям все так компактно, классно, уютно у вас в магазине. И в конце по традиции мы просим дать какой-то совет начинающим предпринимателям, которые, возможно, тоже захотят открыть свой магазин автозапчастей, а может и 100, не знаю. Вот какой бы совет Алишер мог бы дать? Я советую молодым предпринимателям не бояться, пробовать. Все-таки свой бизнес это, конечно, круто, классно. И самое основное, просто анализировать перед тем, как что-то начинать. Это самое главное. Супер. Дарья? Я хотела бы дополнить, да. Я молодым предпринимателям желаю самое главное — это терпение, потому что терпение в этом деле — это основное. Конечно, да, вот как сказал мой супруг, не бояться, потому что я вот как женщина, мне очень было страшно идти в этот бизнес. Прям, я бы сказала, очень-очень страшно, потому что когда ты ничего не знаешь, что ты продаешь, это очень тяжело. Но, как оказалось, не настолько тяжело. Мне главное втянуться в работу. Если эта работа вам по душе, то у вас все получится. Главное не останавливаться перед трудностями. На самом деле трудности — это ерунда, потому что когда вы увидите плоды вашей работы, вы забудете про все трудности, которые были. Вот, и как бы только вперед. Друзья, спасибо большое, что смотрели наш сегодняшний выпуск. Мы стараемся для вас показывать интересные бизнес-кейсы наших соотечественников. Поэтому, пожалуйста, ставьте лайки, пишите в комментариях, какой бизнес вы бы хотели, чтобы мы разобрали в следующий раз. И до новых встреч, друзья!